Які висновки зробили, враховуючи попередній матч, от, який нещодавно був, і відповідно, що намагались змінити в цій, в цій грі. Ну, во-первых, ми немножко по-другому сыграли. Мы сыграли три три, пять, пытались, пытались, крайній, то, що в три защитники 3-5-2. Питались, по крайней мере, то, что в первом таймі вообще здорово получилось. Я считаю, полностью первый тайм за нами. Переиграли даже этот гол, Это чисто так уже. Если раньше мы на контратаках забивали, то сегодня «Шахтер» в первом тайме больше на контратаках играл, а при нашем преимуществе и атаках постоянно. Поэтому сделали акцент на то, что нельзя этим футболистам, особенно в атаке Марлосу, Бернару, Тайсону, давать разбежаться. Я могу одно сказать, я очень рад за своих ребят. То, что мы готовили, мы, в принципе, выполнили, особенно в первом тайме. Да, пропустили на гол, больше, проиграли 2-1. Но я считаю, незаслуженно. Больше было бы, если бы ничья. Я не боюсь этих слов. Потому что, если раньше при мистере Луческу, Луческу всегда говорил, команды время затягивают, не дают это самое. Когда... Но сегодня я увидел, что такая команда, как «Шахтер», играя с нами, плюс без пяти игроков еще к тому же, и тянет время. И эта перепалка, это я не пойму тренера-помощника, Мистера Фансеки. Я в Фансеке вообще никаких э, претензий не было. Просто его помощник, но ну он так себя вести, так нельзя вести. Надо иметь какую-то совесть и уважение. У меня ни один помощник не выходит и не рассказывает Фонсеке, прав он или не прав. Я очень прошу жителей не только Запорожья, я знаю люди, которые из Луганска, переселенцы приезжают на эти игры. Поэтому мы вас всегда рады видеть на нашем стадионе. Болейте. Поддержите нас, будем только благодарны. Мы сможем вас отблагодарить той игрой, которую вы видели сегодня. Я думаю, очень интересная игра. Я думаю, те, кто пришел на стадион, не пожалели о том, что они вживую посмотрели прекрасный матч. Я думаю, где-то можно и приравнять этот матч к играм в других европейских чемпионатах.